Ще є одне питання по тому, що сьогодні заявив Юрій Луценко про те, що нам готові продавати зброю кілька країн. Вони вже відмовилися від, ну сказали, спростували цю інформацію. Що це було? Як це розуміти? Радник президента Юрій Луценко говорить про те, що нам продаватимуть зброю країни НАТО. Мені сложно сказати. Знаєте, то есть я не розумію політики, стратегії, яку осуществляє верховний головний командуючий, хоча дважды мені вдавалося з ним поговорити. Ну, я с трудом, я не понимаю, скажем, каким образом осуществляется планирование. Я вижу, что у руководства Украины есть очень большие надежды на помощь Запада, на позицию европейских лидеров, на позицию лидеров США, лидеров международных организаций. Я вижу, как раз за разом мы убеждаемся, что эти слова остаются словами. Мы видим, что действий нет. Реальная практическая помощь оказана в наибольшем объеме это Канадой, то есть страной, где наиболее сильно активная украинская диаспора действительно оказывает нам поддержку. Все остальное мы слышим очень много слов, и, к сожалению, мы видим очень мало действий. США тоже, по-моему, передала какую-то небольшую помощь, бронежилеты, еще что-то. К сожалению, все то, что нам необходимо э, Украине, нам не нужны летальные средства поражения. Нам нужны абсолютно нелетальные виды вооружений, вот прежде всего. То есть нам необходимо, я уже об этом писал неоднократно, то есть то, что нам может дать Запад, нам не нужны пушки и танки, хотя это было бы хорошо, и мы бы не отказались. Но нам достаточно передать не вооружение, а вспомогательные средства обеспечения ведения боевых действий. Средства для разведки, целеуказания, связи, транспорта. Вот это нам необходимо больше всего. Когда мы обеспечим разведку, целеуказание, информацию, связь, управление, мобильность наших войск, у нас есть чем стрелять для того, чтобы выиграть вот эту войну. Но пока мы от Запада слышим много слов и даже то, что Россия сбила Боинг с гражданами иностранных государств, европейских стран, почему-то Запад никак не подталкивает. Я думаю, что это просто глубокий кризис европейской внешней политики и долго так, конечно, продлиться не будет, но, не будет, но нам от этого не легче. Нам нужно планировать систему обороны прямо сегодня, не дожидаясь от того, что будет делать Запад, что не будет. Мы уже без Запада один на один воюем с Россией, если скажем еще и учесть операции российских спецслужб, которые спровоцировали Майдан и обострение обстановки там уже с ноября прошлого года. И мы не видим никакой помощи. С ноября прошлого 2013 года мы слышим многочисленные, бесчисленные уже, вернее, заявления об обеспокоенности. Да. О да, том, что... Глубокая том, что... Глубокая обеспокоенность. Это уже все было с ноября. И уже скоро год, как все мировое сообщество, многократно, по нескольку раз в неделю обеспокоено ситуацией в Украине и различными вещами. Но мы не видим никакой конкретной помощи, она ничего не прибывает. Ну вот, вроде бы какое-то движение уже началось после российского наступления, но опять-таки это все не быстро, это не сегодня.